Всем привет! Купил УАЗ Патриот, столкнулся с такой проблемой. При опускании передних стеклоподъемников идет очень сильный свист. Посмотрел по интернету, нигде ничего не нашел. Может, кому будет полезно. Как это исправить? На одном стекле я уже исправил, сейчас будем делать второй. Свист идет вот такой. Как видно, тут уже все вымазано литолом, но ничего не помогает. Предыдущий владелец мазал, я тоже мазал, думал, дело в этом проблема. Но нет, сейчас будем разбираться. Нужно снять вот этот электромотор, дальше покажу. Главное не забыть придержать стекло, а то оно падает. Чуть-чуть приподнимаем стекло, помогаем ему. Вот. Ложим так на отверточку. И вот в чем дело. Нужно просто смазать вот этот механизм. И в принципе все. Просто совершенно обычным литольчиком. Все это дело мажем. И вот. Главное не снять вот эту крышку пластиковую. В принципе, на другой двери я снял. Там щетки, они немножко разбираются, но если руки есть, собрать можно. Там просто отверточкой они поддеваются и на место все вставляется. Туда можно не лезть. Сейчас это дело все соберем, посмотрим результат, скрип есть или нет. Также помогаем немножко ставить механизм, приподнимаем, опускаем стекло, и он по шестеренкам сам туда вставляется хорошо.
Ну и пробуем. Надеюсь, помогло. Ну вот, собственно, и все. Всего лишь небольшая смазочка механизма. И все готово. С вас лайк. Всем спасибо. Всем пока.